С Геной было одно счастье работать, особенно для телефильмов «Обыкновенное чудо» и «12 стульев». Где только не те 12 стульев, которые ставил Гайдай, а те, которые четырехсерийные ставил Марк Захаров. Тут, конечно, мастерство его как стилизатора развернулось в полном блеске. Я помню, что я ему все таскал тексты для танго. И одна из главных песен Остапа тоже была написана мной как танго. Гена, приношу ему, значит, этот текст. Гена смотрит на него. И, главное, у меня еще была подспудно своя музыка написана такая. Так я сложил и сам по себе, но я ему только текст принес. Я говорю, петь не буду. Он говорит, не надо, не надо. Я говорю, вот танго. Он говорит, а что это танго? Ой, мне так надоело писать эти танги. Дай-ка я напишу фокстрот. Я говорю, Ген, ну зачем будешь писать фокстрот? Все слова в фокстроте, там ритм быстрый, все слова слипнутся. А он говорит, нет, не слипнутся. И потом, и действительно получился фокстрот, одно время очень даже популярный, который прекрасно спел Андрей Миронов. И я тоже полюбил этот фокстрот и позволял себе с Мироновым состязаться. Негласно на своих выступлениях. Нет, я не плачу и не рыдаю, на все вопросы я с улыбкой отвечаю, что наша жизнь игра, и кто ж тому виной, что я увлекся этой игрой. И перед кем же мне извиняться? Мне уступает, я не в силах отказаться. И разве мой талант и мой душевный жар не заслужили скромный гонорар? Пусть бесится ветер жестокий в тумане житейских морей. Белеет мой парус такой одинокий на фоне стальных кораблей. Нет, думаю, ну дальше там такая прекрасная концовочка идет. А я-то думал, нет, я не плачу, такое танго сочинял. А у него получился фокстрот божественный, мне кажется. А вот танго там тоже было написано. Танго Остапа Бендера, Рио-де-Жанейро. Но с этим танго такая произошла история. Дело в том, что я тоже сочинил к нему свою собственную музыку. А когда услышал Генина, то мне очень у него понравился запев. Но припев в своем исполнении я всегда оставляю свой. Так что пусть Гена примет это как подарок, который, правда, не знаю, понравится ли ему. Молчить, молчить, прошу, не надо слов. Поверьте, бродяги и поэту, на свете есть город моих счастливых снов. Не говорите, что его нету. Он стройный, он знойный, он жгучий брюнет. В нем пальмы и музыка повсюду. В нем все есть для счастья, меня там только нет. И это значит, что я там буду. Рио, Рио, рокот прилива, шум прибоя, южный размах. Рио, Рио, столько порыва, столько зноя в черных очах. Дальше музыка Гладкова. Рио, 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 Рио-де-Жанейро. Рио, Рио, о, мама мия, потерпи, я прибуду.